Так, теперь я тут вот раскрою вот это тайна пятой планеты. Вот такие вот пятерочки выдают со 2 апреля до 13 мая. Давайте посмотрим, что мне попадется. Я буду вот собирать. Альбома нет пока. Ну, какой-то тут дали. Вот, все, смотрим, что попадется. Почва вот такой вот спутник, знаете, самый первый спутник СССР. Давайте, что еще попадется. Такая вот звездочка попалась какая-то непонятная с дыркой. Ну, давайте еще что попадется. Вот новая или повторка. А если повторки я буду менять и продавать. Давайте. А тут мне попался Сатурн. Ну вот, ребята, всем пока. Подписывайтесь, лайки. Кто собирает тайну пятой планеты из пятерочки, ставьте лайки. Всем пока.